так, когда появляется в жизни мужик. Певица Рублевочка. Специально для радио «Золотой автотюн». Когда появляется в жизни мужик, то точатся сами собою ножи, и школьники грамотно пишут «жи», «ши», и в синее небо взмывают стрижи. Меняешь привычки, меняешь плейлист, он твой новый тренер и новый стилист. Вы в общем порыве навечно слились, и это любовь, а не алкоголизм. Когда появляется в жизни мужик, ля-ля-ля, я теперь не сама по себе, теперь его часть я. Когда появляется в жизни мужик, ля-ля-ля, Господи, да я сейчас просто сдохну от счастья. Когда исчезает из жизни мужик, поскольку мужик иногда это пшик, гнилая натура, поверхностный шик, и даже носки у него не свежи. Ты снова сама для себя number one, и ты покупаешь пятерочки пену для ванн. Ты снова становишься женщиной вамп, и всем мужикам отвечаешь: ля-ля-ля-ля-ля, я теперь сама по себе не какая-то часть я. Когда исчезает из жизни мужик, ля-ля-ля-ля-ля, Господи, да я сейчас просто сдохну от счастья. И так ты живешь себе без мужика, пока Анна Павловна из ЖКХ не скажет: несчастная, это же как? Сходи хоть с вахтером на танцы в ДК. И вновь появляется в жизни мужик, ля-ля-ля. Сначала кажется страшненьким, а потом ничего вроде. И вновь появляется в жизни мужик, ля-ля-ля-ля-ля, какой-то бесконечный круговорот мужиков в природе. Я надеюсь, вам понравилась эта песенка, и вы обязательно пошлете ее своему мужику, даже если вы его уже послали. Пусть знает, что вас трудно найти, легко потерять и невозможно забыть. Счастье вам, женщины, вам и вашему мужику. Жалко, что нет радио «Золотой автотюн». Я бы в хит-параде вышла бы в топ. Но, кстати, дорогие друзья, если вы слушаете дорожное радио, вы, наверное, знаете, что есть песня Андрея Державина, она называется «Связь». Это песня на мои стихи, и она вышла в хит-парад. Она пока только-только вышла. В первую неделю она на 10-м месте. Я оставлю в своих сторис ссылочку. Пожалуйста, проголосуйте. Пусть она идет выше, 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 выше. Это такая чудесная песня, с которой Андрей Державин снова вернулся на эстраду. Я так рада, что я имею к этому отношение.